Здравствуйте, уважаемые любители винограда. Меня зовут Татьяна Китаева, и я снимаю для вас видео на своем участке в селе Ямное Рамунского района Воронежской области. Это север нашей области. Для тех, кто не знает, подскажу. Я вам сейчас хочу показать сигнальную гроздь новой гибридной формы голуба Анатолия, которая называется жар-птица. Эта гроздь завязалась на прививке прошлого года. Вот, посмотрите. Вот это место. Я делала ее весной. И вот пошло 3 побега. Я ставила сигналку на одном. Вот такая толщина. Далеко не зверская. Поэтому я жадничать не стала. Понравилась мне эта форма, друзья мои, понравилась. Вот специально разрезала ягодку для того, чтобы показать, какие микроскопические там семяночки. Вот видите, не знаю, фокусируется. Семяночки микроскопические. Мякоть. Вот кажется, что твердая сначала. Но когда ягоду раскусываешь, сок брызжет. Одновременно как бы и нежная, и хрустящая, и сочная. Мускатный аромат такой не парфюмный, нежный, ненавязчивый, как я люблю. Так, сейчас гроздь покажу. Вот такая. Я надеюсь, что в следующем году будут еще больше. А так все выполнено. Посмотрите. С одной стороны, нигде ничего не давится, не плотно. Я ничего не прорезала. Хотела посмотреть, ну, как она будет в натуральном виде-то. Вот, никакого гороха даже. Что вообще очень интересно. Радует, радует. Очень приятный виноград. Спасибо автору.